Ваші аплодисменти, дороге товариство Знаєте, режисери, актори і дуже зайняті люди завжди спішать на зйомку, або -то знімати фільми. І буває так, що три дні є. А на саме нагородження немає, і всі хотіли з вечора дізнатися. Ну какую у мене є, Ну ми цього не розповідали. Отже, аплодисменти для переможців, яких сьогодні тут немає, але я думаю, вони почують наші овації і відчують їх серцями. Отже, дозвольте запросити для вручення призу за кращу режисуру голову союзу кінематографістів Республіки Білорусь, доцента кафедри режисури кіно, актора, режисера Віктора Васильєва. Ваші аплодисменти. Дорогі друзі, прежде, ніж вручити цей диплом, дозвольте від імені. всех кинематографистов Республики Беларусь, от актеров, от всех специалистов, которые поддерживают движение кинофестивалей, выразить вам большую благодарность организаторам, руководителям этого фестиваля, всем, кто поддерживает этот фестиваль. Все фильмы, которые мы посмотрели, несут единую цель ⁇ добро любовь к человеку, уважение к ближнему, отсутствие распри. И мы едино избрали вот эти призы, с совестью напечатали их на бумаге и с чистыми руками подписали их. Мне это приятно. Мне приятно, что мне позволено вручить этот приз за лучшую режиссуру. Итак. Да. Да. Угу. Да, да. Что, уже шевелимся, да? А интересно, правда? Okay. Мне самому интересно. Да. Итак, за лучшую режиссуру фильм Дипломная работа Помогите мне. с убийством. С убийством. Я не хочу это слово говорить. Режиссер Херген Гольфрид, Аргентина. К сожалению, самолет только что вылетел с консулом, но мы передадим этот приз, я думаю. Спасибо. Консул к нам приезжал, выступал здесь на открытии, но, к сожалению, не может долго быть. Кстати, у него сегодня день рождения, я думаю, это прекрасный подарок Кристиану Соколовский. Так посувало бы тоже аплодисменты. Честь а теперь, дорогие друзья, их. вы увидели все то, что наше основное жюри наградило присудило. Теперь за их прекрасную работу, за их прекрасный выбор бурные аплодисменты и проводим в Ну, а зараз. Я думаю, все мы те чекали.